Всем привет! Сегодня у нас с вами необычное видео, потому что расскажу вам немножко о турецкой школе. Я переехал со своей семьей, это супруга моя и у меня две дочки, одной 5, другой 8. И вот у нас было решение, куда мы пойдем, в турецкую школу или в платную школу. Потому что, вариантов куча, на любой вкус и цвет. Когда мы сняли жилье, мы сняли его в районе Каргыджак. Если по школам, какие есть. Вон, кстати, школа, смотрите, давайте я покажу вам немножко. Вон школа, это School Bus. Видите, стоят Форды Транзиты, Volkswagen, Форды. А вот эта белая, зеленая крыша, это сама школа. Там еще флаг есть турецкий. Ну давайте пойдемте, я буду немножко рассказывать. Иду я пока за своей старшей дочерью, с младшей идем мы. И вот... Мы, значит, что сделали? Мы поездили по разным районам. То есть, в принципе, суть такова же, как, например, в России, я думаю, в Украине, что если где вы проживаете, в каком районе, в такую школу вам можно и пойти. То есть, многие, кто переезжает сюда, решают пойти в платную школу. Но платная школа, она довольно-таки, не дешевая, сказать так. Это будет в среднем стоить вам год образования вашего ребенка, я думаю, от 200 тысяч рублей до... Я думаю, 1350 в год. Помимо этого еще, помимо образования, вам понадобится еще купить учебники, вам понадобится купить форму. Это все будет, соответственно, отдельно. До этого мы немножко уже изучали. Мы хотели поехать в Турцию, и мы изучали уже немножко турецкий язык. И чуть-чуть наша уже старшая дочь, она уже знала турецкий язык, там немного, но тем не менее. И вот, когда мы решились, мы решили с супругой, давай мы ее отведем в нашу школу, которая находится в районе Каргыджак. Нам очень понравилось визуально. То есть вот школа, здесь будет, наверное, строиться дом, я думаю, скоро. А вот сама школа, вот здесь. Мы решили, вводим дочку в эту школу бесплатную. Если ей понравится, то пойдем. Если не понравится, будем, значит, как-то думать, оплачивать жилье в платной школе, оплачивать эти учебники. Учебники, если что, на минимум, они стоят 60-70 тысяч. И нельзя там купить у кого-то, кто учился раньше, эти учебники. То есть каждый год надо покупать обязательно у вашей же школы эти учебники, если вы в платной школе учитесь. То есть, понятно, то есть 300, ладно, давайте будем 250 в год. И учебники 1070, там, и помимо что-то еще надо будет. Обеды будет, если первый класс, это там кормят их первое завтрак и обед, и это будет тоже порядка, наверное, тысяч тоже, наверное, 12 в месяц будет на обеды уходить, может быть 10. И вот, соответственно, что мы, ребят, сейчас уже будет звонок, и нам надо будет уже торопиться забирать. То есть, чувствуете, да, расходы. Обеды оплатить, учебники оплатить, форму оплатить, обучение оплатить. Итого это 300 тысяч в год вы должны оплатить за первый класс. Итак, 2, 3, 5, 10. Поездили по школам, то есть и в Карагыджаке самая классная школа. Почему? Посмотрите, как здесь свежий воздух. Но для себя мы поняли, наверное, когда придет наша дочь, ее зовут Алиса, и она скажет: пап, мне не понравилось. Мы думаем, ладно, будем пробовать тогда в платную школу. Кстати, как мы поступили в эту школу, сказать вам? То есть мы пришли, получили мы икамет. Когда вы снимаете квартиру, вам дается икамет. То есть, например, на год. И мы пришли в школу, просто-напросто сидел учитель возле... это мы как потом узнали, что это учитель. Сидел какой-то дядька. Вот звонок. Сейчас вам расскажу, сейчас заберем и продолжим с вами разговор. Мераба. Иди. Значит, мы подходим к школе, сидит мужчина, наверное, больше это дедушка, наверное, больше похож он был на дедушку. Мы говорим на ломаном как-то турецком, то есть мы не знаем турецкого особо, там супруга знает, и старшая чуть учила его там. Мы хотим, попасть в вашу школу. Он сидит, говорит: пойдемте ко мне в директорскую. И оказалось, что это был как учитель в этой школе.
Он сделал ксерокопию нашего икамета и говорит: все хорошо, мы завтра вас ждем. Мы вышли такие в недоумении, в смысле, как завтра ждем, там какие-то справки, что-то надо узнать, где, что учился, где, как ребенок. Ничего, ребят, абсолютно, то есть абсолютно ничего не спросили, как, что, где, почему. Икамет, ксерокопия, завтра приходите, мы вас ждем. Смотрите, наш какой мотоциклик работает, Ява. Видите? Ну что, продолжаем с вами. Ну вот, значит, и пошли мы, значит, первый день в школу. Никаких учебников мы ничего не купили. Даже, по-моему, в первый день мы пошли просто без рюкзака, а так. Просто пошли. Для себя мы с супругой, ну, решили, если, конечно, дочь не захочет учиться в такой школе, если это будет тяжело, там ей будет как-то неудобно, дискомфортно, может быть, это будет какой-то акцент на то, что, ну, что-то будет не так, короче. Если будет что-то не так, то будем, значит, как-то думать и, значит, пойдем в платную. Хотя это бюджет семейный бы уменьшал бы намного, просто. Почему иду, кстати, под зонтиком? Потому что есть небольшой дождь, он моросит. То есть он, ну так сказать, он, вот смотрите, видите, какие вот. Это мы с вами идем. Так, немножко огляжусь вам. Вот здесь. То есть там район Махмутлар. Он сейчас, видите, далеко, вот это, он застраивается очень активно. Ну, по сути, я его называю уже как русский город. Это район такой же, как в любом городе. То есть, ну, это вот Махмутлар, он заселен русскоязычным населением, русскоязычными людьми. Может быть, уже дождь закончился. Давайте попробую без зонтика. И мы приезжаем, ждем ее возле ворот. Ну и ждем, конечно, ответ какой, ребят. Как вы думаете, какой мы ждем ответ? Мы ждем ответ, что нет, я не хочу, это ужасно. И вообще там меня обижают, мне все не понравилось. И она приходит и говорит: па, мне очень понравилось в школе, и я хочу в ней учиться. Какое нам было облегчение, ребят. То есть ребенок сказал, что я хочу там учиться, мне понравилось, и все было в порядке. Сейчас у нас почти Новый год, и мы ходим в школу, мы не покупали ничего, никаких учебников, все нам выдали. Обманываем, купили мы тетради, и купили мы один учебник, который стоил, сколько? 40 лир. Один учебник, который стоил 40 лир. Это было тогда 400 рублей. Все, больше мы ничего не покупали для школы. По отзывам, ну, каждый день я спрашивал ребенка, я спрашиваю, как ей нравится, не нравится, есть ли у нее друзья, сколько у нее друзей. На что я получаю ответ: па, у меня есть друзья, мне нравится школа, мне нравится учитель, у них учитель мужчина. Понедельник и пятница у них линейка, это поднимают флаг турецкий, там гимн. Я спросил как-то, во-первых, я спросил, сколько учеников учатся в русскоговорящих в твоем классе. Она сказала, 4 человека учатся. Вроде бы, я могу ошибаться. 4 человека учатся в ее классе. В классе 20, по-моему, 5 или 22 человека. Из них 4 или 3 это русскоговорящих людей. То есть это русскоговорящих. То есть это не обязательно там Россия, это Украина, Казахстан, Беларусь. То есть, пожалуйста. Я говорю, сколько у тебя друзей есть? Больше турецких друзей или русских? Она говорит, у меня больше турецких друзей. Ну, девчонок, понятное дело. Но вот так вот происходит наше сейчас обучение в школе. Я могу дойти пешком сюда. Смотрите, опять покажу. То есть все застраивается. Все строится, все расширяется. То есть, конечно, город Аланья, где мы проживаем, он очень много привлекает сейчас людей. Очень много привлекает туристов, много людей, которые приезжают сюда на зимовку, многие, которые приезжают сюда на ПМЖ, то есть на постоянное место жительства. Ну, как бы, и также и мы посмотрели, читали, слушали, и блогеров смотрели, там, короче, пригадывались, и вот решили сюда тоже поехать. Если, в общем, сказать, что были какие-то праздники в школе, там, собирались, то говорили, приготовьте какое-то блюдо, принесите, национальное, то есть мы приносили, они там, девчонки кушали, турецкие женщины тоже приготовили какие-то еду,
Потом наложили нам еще эти котлетки какие-то. Все это поналожили дочери в рюкзак. И дома я еще попробовал всех этих вкусностей, которые были. Смотрите, какие красивые здесь комплексы, как это все строится, как это... Ну, все строится, ребят, все застраивается. На чем я там с вами остановился? То, что все хотят, очень многие люди хотят переехать в Турцию. Ну, точнее, я думаю, это Анталия, Алания, кто-то в Стамбул, наверное. Ну, Стамбул, погода, наверное, очень похожа, там тоже много снега. И как бы мы хотели больше к морю и к теплому морю, к теплой погоде. Потому что здесь 300 дней это в году это теплая погода, солнечная погода. Шли домой, детвора сказала: давай, пап, зайдем поиграем немножко. Вот такая вот, такие вот, через вот такой мы проходим. Вот такая площадка здесь есть. Красивая. До моря вниз, там метров 400, и там море будет уже. А здесь вот такая площадка. Как вам, прикольно? Мне кажется, тоже прикольно. Мы подведем итог. Сейчас залез вам для красивого вида. Здесь у нас банановые плантации. Здесь море. Вон там наша школа находится. Почему немножко в Алании теплее? Потому что вся Алания окружена горами. То есть вы посмотрите, из-за этого немножко здесь будет потеплее. Для того, чтобы пойти в школу, вам не надо там чего-то сверхъестественного, какие-то взятки, что-то кому-то предлагать, давать. Вам нужно стремление вашего ребенка хотеть учиться. А я думаю, почти все детки хотят учиться. Ну, я думаю, класса до 5 это по-любому. Ваш икамет, когда вы сняли жилье в Турции, вам выдали икамет, он дается там на год или на 2, в зависимости, насколько вы сняли здесь жилье, либо купили жилье. И все, идете с этим в школу, вас определяют в класс, и вы уже дальше дать по урокам. Немножко тяжелее делать их, я перевожу через Google переводчик, Яндекс переводчик. Пробуйте, решайтесь. Когда в году у вас 300 дней солнечных и зима у вас, сейчас у нас почти Новый год, в горах есть снег, да, если заехать если хоть подальше заехать, то будет снег. Но здесь тепло, море, температура моря в данный момент составляет 18 градусов. То есть 18 градусов я купался в 18 градусов не здесь, когда ездил отдыхать в Крым, то я 18 градусов, мы приезжали в мае, была вода, в Ялте мы были. Я купался, я ездил с отцом, еще нам понравилось. Так что, ребят, пробуйте, переезжайте, решайтесь. Если будут какие-то нужны вопросы, если нужно будет узнать там по поводу как, где, что снять, то я вам дам номер телефона, поможет снять жилье без всяких там подводных камней, потому что подводные камни есть везде абсолютно, как в России, как и в Украине, как и в Беларуси, то есть везде они есть. Если что-то нужно, пишите номер по WhatsApp я вам отставлю. Ну и не забудьте там лайкос, репост. Сейчас мы с вами отправимся, ребята, в парк, называется он Арман парк. Просто посмотрим, какие есть здесь пейзажи, помимо, если отправиться вон туда, в горы, и там такое прекрасное местечко, как Арман парк. Это как ресторан, ну кафешка на турецкий по времени 12 часов дня, и сегодня выходные. Здесь теннисный корт, кстати, есть. Ребята играют в теннис. Бесплатно приходите, берете себе ракеточки, ну свои собственные, и погнали с напарником поиграть в теннис. Мы отправимся сегодня в Арман парк. До него ехать, сейчас скажу вам, сколько километров, покажу даже. До него, если вам будет видно, 47 минут, 28 километров. Ресторан, парк Арман. Немножко навигатор не показал неправильно, и проехали мы еще 4 километра и добрались до этого парка и ресторана. Так, ну что мы, ребят, приехали мы сюда, прошло минут 40, действительно так и ехали. По километражу добавилось километра 4. Температура в Алании была 15-14 градусов, когда мы выезжали. Сейчас в данный момент 7 градусов, то есть, представьте, понизилось пополам. То есть 15 напополам 7,5, здесь 7 градусов. Добираться, конечно, сюда выгоднее всего, это лучше взять в аренду автомобиль, потому что прекрасные виды, прекрасные пейзажи будут вас сопровождать все это время. Просто классно. На такси, конечно, это будет каждая остановка, я думаю, водитель будет не рад. Но некоторые, вот сейчас я вижу, люди приехали на такси даже сюда. То есть, видите, двумя группами, раз такси, два такси, то есть привезли. То есть и такой вариант возможен.
Смотрите, какая прекрасная автомобиль. Mazda, я думаю. Прикольная. До конца ноября здесь люди сидят, отдыхают именно на природе, потому что это, ну, действительно просто круто, просто кайфово. Смотрите как. Кстати, если понемножку по лире. Лира, было время, что она бахнулась вообще, что она стоила 4 рубля 30 копеек. Это просто был паника в Турции. В Турции начали народ паниковать, сдавать лиры, менять на валюту. Но потом Эрдоган заявил, что я буду вас поддерживать, не оставлю. Прошло буквально неделю, и лира стабилизировалась. И стала она стоить 6,30. То есть, ну, это уже нормально для турецких граждан. Сейчас видите, столики все пустые. Смотрите, какой пейзаж. Просто не передать. Обалденно. Конечно, если сюда приехать, если вы приедете сюда летом, и уже нос замерз. Ну, 7 градусов. Если приедете сюда летом, после, как, например, мы сегодня приехали в час, то здесь, наверное, не будет просто стола свободного. Вы не найдете себе столика. Но если вы, как мы сейчас приехали 25 декабря, то, пожалуйста, красота. Любое место. Хотите на улице, хотите, можете сесть на улице, можете сесть внутри. Мы сейчас с вами зайдем внутрь. Вот такие створни, прям как у нас. Тишина и гуси. Там еще для детей они, может быть, для детей, а может быть, чтобы нам зажарить с вами. Разводят гусей, куриц, птицу, короче. Вот такие здесь виды. Мы немножко поднялись повыше. И смотрите, что нас уже здесь ждет. Ну, вид просто классный. Классный. Спору нету. То есть, если представляете, возле моря 15, температура моря, это, я думаю, градусов 19, я могу ошибаться, может быть 18. Здесь 7 градусов в горах. Сейчас заглянем с вами внутрь, посмотрим, как внутри убранство. И вот как это выглядит. Тут все это продается, то есть можете все купить. Творог, помидоры, оливки, сушеные, чили, перцы. Все это 80 лир. Умножайте на 6,30, то есть если это умножить. То есть все это продается. Хурма сушеная, мед, виноград, ну, точнее это изюм уже, яйца. То есть, ребята, все можно здесь приобрести, и я думаю, будет довольно-таки вкусно. И вот так можно посмотреть, так это выглядит. Каминчик. Здесь камин горит. Здесь камин покажут, смотрите. А здесь мед разный. Ну что, ребят, уехали мы из Арман Парк. Смотрите, какая красота здесь. На горах снег лежит уже. Вот так печки топят. А это вид уже на всю Аланию.